Идем в школу. Выглядит вот так. Сейчас я вам покажу. А, да, забыла. Я вам школу покажу. Спокойно идем в школу. Найс. И покажу. И да, кстати, это мой первый влог. Почти как влог. Это мой первый, можно сказать, и влог в школе. Сколько собачка. И она там. Ходим под ворота. И yes! Я пришла в школу. Я чувствую, мне сейчас глаза открываются. Уже приближаемся к этой школе. Ну-ка. И мы тут в этой школе. И наконец-то мы зашли. Смотрите.